Друзья, всем привет! Хочу поделиться своими маленькими результатами по применению клеточного питания Success Siberia. У жены поднялась температура, я понял, что она подхватила вирус. Начала она принимать диковитин радиопротектор. После 2 капсул у нее температура спала и больше не поднималась. За целый день она приняла 3 раза по 2 капсулы, и на следующее утро от вируса ничего не осталось. Также сын был в общественном месте, где много людей, помогал другу. Вечером придя, он почувствовал, что он подхватил вирус. На ночь он выпил 2 капсулы диковитин радиопротектора и утром еще 2 капсулы. На следующее утро он поехал уже на тренировки, а через 2 дня он поехал на игру. Также я решил проблему с кишечником у жены. Около 3 недель были проблемы с кишечником. Как раз мы получили диковитин R с синулином. На ночь она приняла, и утром уже проблема исчезла. Всем здоровья!